Праздничный концерт «День Рождества» прошел в Басарабяске. Несмотря на мороз, сотни граждан вышли на центральную площадь города, чтобы насладиться живой музыкой. Среди приглашенных артистов на сцене выступили российские певцы Юта, Жека, Виталий Волкомор, а также звезда молдавской эстрады Энил Истрати. Odorul meu cu să mă împac, cu inima să-mi potolesc. Eu tot mai tare te iubesc. Și eu numai cu tine am avut clipe senine. Te rog să vii de tot. Eu fără tine nu mai pot. Я думаю, что в Молдавии все празднуют Рождество, и просто скажу, что это семейный праздник для самых дорогих людей. Для меня праздник Рождество, как, наверное, для каждого православного человека, это большой, святой, очень светлый и очень добрый день, когда собирается вся семья. Праздник Рождества для меня значит подарок Бога, Божья благодать, мир, любовь. А Бог – это любовь. Для меня это самый светлый день, наверное, за год. Нежная, нежная, звезды золотая. Молодцы! Нежная, прежняя, все еще моя. Нежная, нежная, прикоснись рукой. Прежняя, прежняя. Как вам сегодняшний концерт? Вообще супер, я очень рада. Особенно с Энилом Истрати, это вообще шикарно. Я только пришел, но уже круто, очень. Видно, что постарались наши примарии. А с каким настроением вы пришли на сегодняшний праздник? С хорошим, как бы 7 января это большой праздник во всем мире. И это круто, что сделали в нашем городе такой концерт. Атмосфера такая божественная, праздничная. Мы дышим воздухом одним, и на губах секунду тает снег. Никак не надышаться нам, не надышаться, нет. Нет, так легко крутит стрелка билет. Сумасшедшее время. Так легко снег ложится на снег, что не хочется верить. Что вы можете пожелать жителям нашего города в этот праздник? Прежде всего, чтобы все были здоровы, чтобы было мирное небо, чтобы тепло, свет жили вот здесь вот у каждого в душах и сердцах, чтобы любовь согревала не только души и сердца, чтобы этого хватало на окружающую среду, и чтобы вокруг стало больше света, добра и тепла. Людям хочу пожелать счастья, добра, любви, мира. Скорее бы наступил мир, конечно, потому что мы едины. Я девочка, я просто девочка. Я хочу быть слабой с тобой, каждой своей клеточкой. Клеточкой, я же девочка. Никуда не хочу бежать. Хочу 3 выходных и море. Иностранцам того не понять. У нас мужчина все решает. Сори. Я хочу пожелать огромного здоровья, счастья, чтобы в каждой семье царило добро. И чтобы никогда не ругались. Я бы хотела пожелать всем здоровья, самое главное, и чтобы почаще такие концерты у нас проводились, и чтобы наш город немножечко, хоть немножко, но расцвел. Чтобы люди приезжали, чтобы людям было интересно и не захотелось уезжать. В этот прекрасный праздник я хочу пожелать, чтобы все эти люди были прекрасные, счастливые, благополучные в этом году.